Где сумрак и стынь, разбита посуда, и ярость, как яд, среди паутины и серых святынь блуждает безумный и голоден взгляд. В замке своем, словно зверь в западне, смахнул со стола остывающий ужин. Он ищет спасение в густом красном дне, но знает, что свету он больше не нужен. Внутри только холод и голод и тьма. 3 года он борется с жаждой слепой, апатия, гнев и угроза ума. Он занят войной лишь самим же собой. Как страшно в чудовище вдруг превратиться. Он когти вонзает в ладони до хруста, чтоб болью заставить себя пробудиться и зов заглушить, когда в сердце так пусто. Он монстр снаружи, но рыцарь в душе. Хоть жизнь растворилась в густом мираже, хранитель, что предан был клятве и долгу, не сдаст твою душу голодному волку. В груди не стучит, но болит и горит, измучено сердце, настыт монолит. Он сам себя в этой тюрьме сторожит, чтоб тех не порвать, кем всю жизнь дорожит. Посудой служенка вошла, старушка с тряпицей, что в детстве вела. Она не сбежала в исходе фатальном, оставшись при нем в этом замке печально. Уйди, он кричит, обнажая клыки: я выпью тебя, мои шутки дикие. Она лишь вздохнет, не убрав все руки. Вы, мальчик мой добрый, не нужно тоски. Мы вас не оставим, мы любим мясо. Для нас вы все так же отваги пример. Бежит он в подвал, чтоб родных не убить, и наглухо там запирает все двери. Как страшно и больно их верно любить, когда ты становишься бешено зверем. Он гонит их прочь, но они не уйдут. Их верность, как соль на открытую рану. Он ищет покой, но его не найдут, бродя привидению в плену. Шепчет и молит: терпи же, терпи. Рисует картины из снов,
Там мама, там нежность, там нет и оков. Агата качает сынишек своих, и мир этот создан для счастья троих. Он младший, но Норгоду стало плечом. Того, кого в детстве любил горячо, был стражем, опорой и крепкой стеной, не зная, что свет обернется вдруг тьмой. Он верил, нет связи на свете прочней, чем зов этой крови, чем музыка раней. Он тенью скользил, прикрывая свой тыл, и псом канцелярии преданным был. Он грязь вычищал, чтобы брат мог сиять, казнил он врагов, чтобы Наргон мог спать. Держал на горбу этот шаткий их трон, хранил как святыню незыблемый икон. Но верность ему записали в вину, и брат объявил ему злую войну. Предательство, нож, словно ржавый кинжал, его прямо в сердце безжалостно жал. Он любит и тут же его ненавидит. В проклятом внутри эту двойственность видит. Он помнит их клятвы и детский их смех. И этот один общий родовой грех. Убить он не может, хоть предан был им, оставив братишку живым и целым. Но боль от кинжала сжигает в груди, и тьма одиночества ждет впереди. Но страх за корону отравит родных и сделает близких чужих и слепых. Саманта, змея синевой в хищных взорах, вливала свой яд в колдовских разговорах. Шпионка шептала, он трон заберет, он место твое, милый князь, украдет. И Наргон поверил, кинжал наточил, в судьбу Картакара во тьму заключил. Алтарь оковы брат начал обряд, а Картакар лишь ловил его взгляд. Кот в темном подвале, ошейник отпёс, где крысы и мрак, и отчаяние слез. Он там проклинал свой же княжеский дом, а брат наблюдал, как сгорал он костром. Смотрел, как душа в нем во тьме угасала, не тратя на жалочки слова ни масла. Он выжил, он спасся, но стал он иным, чудовищем злым и навек ледяным. Потом долбовек из вододы игра, скрывался в лесах от костров до утра. Но Лисан глава был достойнейший враг, загнал его в липкий и темный овраг. Там ведьма Ивана смешала расчет, ударила в спину и планушки в счет. В плену Лисана он гибели ждал, но ведь свой глава на него не поднял. Он понял душой, хоть и был не команд, пред ним не убийца, а чести гарант. Дал слово и волю, чужак пощадил, а брат плоть и кровь в каналы посадил. Теперь уважают друг друга без слов два воина чести средь старых врагов.
вновь один средь пыльных книг. И раб, и господин, он ищет истину в тени веков, чтоб сбросить гнет мучительных оков. Листает свитки, стертые до дыр, чтоб обмануть жестокий этот мир. Нет вкуса, нет дыхания, только тьма. Смерти плоти сводит тут с ума. Любая рана заживет, забыв, в душе застыл немой и жуткий крик. Он хочет вновь тепло души познать, но должен вечно голод укрощать. 3 дня без крови, разум как в огне, болятся клетки в жуткой тишине. Цена бессмертия слишком высока, дрожит с когтями бледная рука. Он не желает зверем быть для тех, кто преданно прощает всякий грех. И замок склеп, в нем жизни больше нет, лишь магии дрожит гнилой отсвет. Добрей меня лесам, хрипит он в ночь, никто не в силах монстру тут помочь. Артефакт тревожно замерцал, и всплеск энергии он показал. Глядит на карту южный клан в беде, там смерть гуляет по сырой земле. Алтай в крови, 3 жертвы на камнях, безумье сеют в княжеских полях. Ловушка зреет, ждут они гостей, чтоб наломать неминному костей. Видит, дева вышла из ворот, сама идет на этот эшафот. Розовый бутон, но пояс боевой, как мавитон. Красивая тезка и притом нежна. Зачем же смерти вдруг она нужна? Ламедия, сестра того врага, чья честь как сталь, упряма и строга. В ней брата профиль, даже стать видна, но так беспечно и хрупка она. Одна в ловушку ту идет, где смерть в засаде терпеливо ждет. В деве жалость растопила лед. Он знает, здесь она сейчас умрет. Ее подставят, обвинят во всем, убить невинность подлым злым огнем. Ему плевать на клановые вражды, когда он видит знак чужой беды. Ей не сбежать, она обречена, и будет чаша выпит от нас. Появился лич, беспечное дитя, идти к дракону в пасть, с огнем шутя. Но долг зовет, и что-то странное в груди растет.
рукой, забыв про год, поле свой покой. Он монстр, да но честь в нем все жива, пока кружится эта голова. Пусть прав предал, пусть он для всех беда, он не оставит девушку тогда. Она невинна, в ней не видно зла, зачем же тьма ее к себе смола? Он вышел ночь, он принял этот бой, закрыл девчонку он самим собой.